есть у нас остались белые киты, которых вопрос эвакуации весьма сложный из-за их веса, размеров. Вот. Да и дельфины во время громких звуков и взрывов погружаются на дно, вот, опускаются как можно глубже. В общем-то, для них это такое безопасность. Вначале было очень стрессово, дальше адаптировались, вот, все больше и больше, поэтому сейчас могу сказать, что они уже весьма спокойно реагируют, уже привыкшие, ну, как и люди, мне кажется, тоже привыкают ко всему. Но ощущают звуки они сильнее, чем мы. И вот даже мы видим, если дельфинчики где-то так ныряют глубоко, мы знаем, что вот сейчас будет взрыв. Вот, они слышат раньше, чем мы.